Гостиница «Батум» в доме братьев Алагушевых. Дом построен в 1909 году. Сейчас в здании Сызранский гуманитарный колледж. Продолжаем знакомство с улицы Советской. Именно на этой улице проживали самые богатые люди города и строились самые красивые особняки. Дом купца Гусева. Он был владельцем гвоздильно-проволочного завода. В своем доме он содержал магазин железа. Да и сам завод находился неподалеку, в кварталах за домом. Интересных зданий на этой улице очень много. Разглядывать их можно бесконечно. Это дом купчихи Берлин. Построен в конце XIX века. Второй этаж сейчас жилой, а первый сдается в аренду. Дом фабриканта Белоусова. Белоусов владел суконной фабрикой. В доме был магазин, в котором торговали сукном. Гостиница «Европейские номера». Первоначально дом принадлежал крестьянину Бочкареву, который владел кожевенным заводом. Во время войны многие здания переоборудовали в госпиталь. Это здание в том числе. Сейчас тут поликлиника номер 1. Торговый дом «Пермяковы сыновья». Это первое здание в городе, где в строительстве использовали железнобетонные конструкции. Сейчас в здании Почта России. Александра Николаевна успешно продолжала дела своего мужа, казанского купца, владельца мануфактур, умершего в 1882 году. Павел Тимофеевич Елизаров служил директором городского общественного банка Сызрани с 1908 по 1915 год. Его квартира занимала второй этаж, а первый сдали под магазины «Трибаль». Сейчас в доме торговый центр. Дом с аптекой провизора Идельсон. На самом деле особняк принадлежал не самому провизору, а его супруге Софье Моисеевне Идельсон. В 1918 году на втором этаже дома жил писатель Константин Федин. С советского времени до наших дней дом занимает аптека. Городской общественный банк и ломбард. С 1992 года сюда переехал Народный суд. Ой, какой дом! Со ставнями. Дом купца Энгельмана. Как его еще называют, дом-сундук, типичный для провинциальных русских городов. Выделяется куполом со шпилем, акцентирующим перекресток улиц. Торговая баня Грязновой. Торговыми банями называли, потому что в них мылся торговый люд. К ним относили кузнецов, грузчиков, возчиков. Хозяйкой заведения была мещанка Марфа Макаровна Грязева. На втором этаже дома располагались гостиничные номера. Одно время они назывались северными номерами.
Сейчас в здании на первом этаже располагаются несколько организаций, а второй этаж пустует. А это дом потомственного купца Мукомола Степана Ивановича Мясникова. Сейчас здесь в здании отделение Сбербанка. Усадьба Сыромятникова. Особняк принадлежал сыну и дочери купца первой гильдии Афонтия Григорьевича Сыромятникова. В 20-е годы здесь разместился окружной суд. Сейчас прекрасное здание служит делу просвещения, его занимает колледж искусств. Очень много домов осталось за кадром. На этом я закончу рассказ про улицу Советская. Надеюсь, вам все понравилось.